Привет, друзья! Сегодня я хотела рассказать про бленд Breeze, такой вот от doTERRA. Я его сегодня нанесла прямо на пазуху носа, потому что у меня был заложен нос, и было какое-то ощущение, как будто бы нос вообще не хочет дышать. Что я делаю? Вот этот роллер, он разбавленный, то есть тут можно спокойно на кожу наносить таким вот образом. Размазываю, даже если при гайморитах, кстати, можно наносить. Единственное, внутрь носа я не мажу, не наношу эфирные масла. Можно вот здесь, вот, если головные боли, виски можно помазать, можно за ушами и капнуть на грудь можно еще, чтобы поднимался вот этот аромат эфирного масла.